Компания Grand Камин представляет вам каминокомплект Lilian с очагом Olympic 3D. Портал Lilian выполнен из качественного шпона цвета белый дуб, прекрасно подходит под любой стиль и не надоедает. Очаг Olympic 3D является паровым очагом с эффектом живого пламени и функцией увлажнения воздуха. У него есть два режима обогрева, режим симуляции пламени, регулировка подачи пара, и многие другие функции, о которых вам расскажет специалист при звонке в нашу компанию. Все ссылки находятся в описании под видео. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Спасибо за доверие. Видео каждый день.